студенты нашей кафедры начинают свои навшания. Первый курс! За Еще раз аплодисменты. Я помню чудное мгновенье. Я поступила. Мой полет получит новое стремление и направление лишь вперед. Верю я, что сегодня начало начал, а о призрачном завтра пора позабыть. Лишь здесь и сейчас наш надежный причал. Без сомнений о а вечном быть или не быть. А сейчас я предлагаю вспомнить то чудное мгновение. День нашего подступления. The what? you've Three o'clock, four o'clock, rock. <laughs> seven Я отказываюсь от жизни, от ее утех, от ее красоты и радости, потому что подвиг мой – жертва всем искусством. Константин Сергеевич Станиславский. Режиссер должен раствориться в актере Владимир Иванович Немирович Данченко. знаешь, ты режиссер. кто-то, я не знаю, кто. А и... не... Сейчас ответим. <соспор período> Кристинка почему-то да, здесь. Для посвящения первого пункта не хватает только <соспор>. чудо и Юрия Манчака. <соспор>. близкие друзья, мы очень рады, что теперь вы почти с нами в семье. Я думаю, что вы сегодня заметили, насколько важен режиссерский дневник. Правильно. Если бы не он, сегодня возможно выступление не состоялось. бы. Поэтому для того, чтобы посвятить вас студенты, мы хотим вам подарить вам вот эти замечательные дневники. Записывайте впечатления. наблюдения. Это первая часть посвящения. А теперь приглашаются все курсы на сцену. Все курсы режиссера. Делайте большой-большой кружок. Большой, большой, большой кружочек. Все-все-все должны взяться за руки. Все абсолютно. Теперь отпустите ручки. Отпустите. Отпускаем. Мы обещаем все Круг, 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 круг. Если вам нужно место, мы еще постараемся сюда вот так вот. Круг, пускай, пускай. Есть. Все, выстроились, хорошо? Теперь большая вопрос. Спасибо. На радость. На радость. Вот так выглядит наш ритуал посвящения в семью режиссуры. Это я. Это я. Это я. Это я. Это я. Это я.

Дорогие друзья, подождите, прежде чем сфотографироваться, мы всей кафедрой, всей кафедрой, в честь замечательного праздника, который был вот накануне, мы хотим поздравить наших любимых, замечательных, профессиональных беда.

Поэтому хочу сказать, что меня переполняет чувство, поскольку ответственность за проведение этого капустника, этого чудесного праздника была на пятом курсе, поэтому я взяла смелость подытожить каким-то своим краткой цитатой то, что сейчас происходило. Мы познакомились с замечательными Студентами, которые сейчас представляют нашу семью, это наша кафедра. И я хочу, чтобы все вы понимали, какая ответственность огромная лежит на вас нести честь этого чудесного, лучшего из лучших учебных заведений Академии эстрадно-циркового искусства имени Леонида Осиповича Утесова в мир переносном и полном смысле этого слова. Я вас всех поздравляю. Вы действительно необыкновенные, чудесные ребята. До, э, э, до режиссеров еще огромный путь. Пока вы станете режиссерами, вам предстоит еще очень многому научиться. Но первый шаг, первую ступеньку, мне кажется, что вы сегодня уже прошли на этом посвящении. Дай Бог вам фантазии, терпения, разума и всего того, чем, что должен обладать, чем, какими качествами должен обладать студент, который учится на театральной кафедре Киевской э, <соединяющие> <с файлами>. <соединяющие> Академии, <соединяющие> Академии. <соединяющие> <эстарна>. и Церковного <соединяющие> <И скурса>. Я <соединяющие> думаю, что <соединяющие> Треба, Микола, вам дати, тому що мікрофон цілком річно буде, що е частка е ваша особиста в тому, що ці красиві обличчя сьогодні вони натхнені, такі, знаєте, вони веселі. І головне те, що ми бажаємо дійсно опанувати цю конфесію і не тільки відбутися на нашій навчальній любовій сцені, але відбутися вже режисерами, щоб ви не даремно Час це загубили в нашому навчальному закладі, а що це була сходинка ваша на Олім е, мистецький. Світлана Микола Деркась, скажіть, добре слово. Дивіться, сіжати, а, подивіться, скільки нас багато І з кожним роком стає сильні.